Всем привет! Моим подписчикам, гостям моего канала. Кто заходит, смотрит, подписывается на канал, пишет комментарии. Это, друзья, все очень приятно. И сегодня я хочу вам показать еще один продукт. Так сказать, в целях профилактики. Потому что, как вы видите на моем канале, антибиотиков почти не присутствует. Но это уже в редком случае. Я могу дать курочкам своим антибиотик. Что это за продукт? А продукт, друзья, это репчатый лук. Что я с ним делаю? Видите, он бывает разный. Вот такая ловка, вот такая. 3 штучки, они все разные. Я его режу ножиком на вот такие, так сказать, части. И потом умешаночку. Сейчас я вам все поочередно покажу. Для чего лук? Что он делает? Первое, он укрепляет иммунитет у курочки нашей. А если крепкий иммунитет, что тогда курочка наша меньше чихает и храпит. Если она уже доходит до того. Но я делаю вот эти все продукты, добавляю, чтобы курочка не дошла до того. Чтобы антибиотиков не применять. Повышение иммунитета. Но главное, друзья, повышение аппетита. И я вам скажу, что посмотрите сами, я пойду в кормушку высыплю и покажу. Курочки любят лук. Он не так. Он дает запах, но он не дает так, как чеснок. Не резкий такой запах. И курочки его едят. Повышает иммунитет, повышает аппетит. Но еще, друзья, он убивает всю инфекцию, которая попадает к нашим курочкам. И когда курочка употребляет вот этот продукт, она у нас здоровая. А если курочка здоровая, значит, что она несет много яичек нам. Больная курочка, вы сами знаете, несут. Что же делаю я? Я высыпаю мешаночку. Вот этот весь лучок одной рукой там останется, но я потом его еще и заберу. И передавлю. И вот так я перемешиваю. Когда, смотрите, вот мы тронули, вот, уже он заблестел, видите? А почему? Потому что он выделяет сок. Вот так ее хорошо я его передавливаю. Вот. Да. Вот, видите? Так, чтобы он выделил сок. И если да, кто-то скажет, а корочки, кажется, не попадет. Попадет, друзья. Не попадет сам лук. Попадет сок. Сок у меня. Заходите на канал, подписывайтесь. Я покажу еще, как сок давать курочке, которая уже хрипит и кашляет. Да, я не... Еще о листов я говорил, и нет, но, как говорится, повторить это не... Да, лук еще избавляет, так сказать, курочку от листов. Вот. И вот так мы перемешали. И вот у меня ведро, потому что у меня этой мисочки мало. Я его высыпаю в ведро. Еще хочу сказать, чтобы вы знали. Это надо давать, такую профилактику с лука делать курочкам 2 раза в неделю. Натощак. И курочке нужно 5 грамм и не больше. Потому что если больше, это уже может быть другие последствия. 5 грамм на голову, на одну голову, на одну курочку, так, чтобы сказать. Вот видите, они головки разные. Поэтому даже веса можно взять и на весах взвесить. Сколько зависит от этих 3 луковицы, например. Ага. Сколько у вас голов кур. Сколько, например, 100 кур. Ну, это и примерно, каждому по-своему, у кого 10, у кого 20, у кого 15. Вот. Сколько у вас кур? 100 штук по 5 грамм считайте.
50 грамм. Ну, это примерно, каждый считает, я же не знаю, у кого сколько кур. Посчитали, взвесили и раскидали. Это 2 раза в неделю. И это делать, друзья, надо. Лучше всего, когда инфекция больше у кур и простуда. Осень, когда приходит. Грязь. Когда приходит зима, огород, я вам покажу. Огород у меня уже черный. Травы мало. Поэтому, чтобы курочка ела лучше, я стараюсь курочкам давать любые витамины. Вы заходите на канал, еще раз повторяюсь. У меня есть, какие я даю витамины курочкам. И так дальше. Кто заходит, подписывается, я буду вам показывать разные, народные, повторяю, народные витамины, где нет антибиотика. Антибиотик, если продается яйцо, антибиотик, как минимум как неделю, яйцо нельзя кушать после антибиотика. А после народного средства, всегда пожалуйста. Мы же все лук принимаем. Все лук кушаем. Он и человеку также помогает. Вот. Так что, друзья, еще раз, перемешали. Вот, выдавили сок. И потом я высыпаю уже большое ведро на своих курочек сколько. И дальше я буду уже дальше перемешивать. Вот, видите, вот оно мне. Также я уже буду передавливать у ведре. Вот, и давим. Не так просто перемешали, а давим, чтобы лук выделил сок. Чтобы в этой мешанке, вернее, уже был сок. Видите, я хорошо продавливаю, так я беру хорошо руками и раздавливаю. И сейчас я пойду повысыпаю кормушки и покажу вам, как курочки мои едят этот народный продукт для профилактики. Лучше ем для профилактики, чем чтобы наши курочки болели. А сейчас пошли, высыпаем аккуратничек в кормушки. Сыплю я в кормушки, потому что выделяет оно и сок, и все, и курочки попадают. Еще раз повторяю, 5 грамм в сутки на голову на одну курочку. Пошли, высыпаем курочки. Я вам покажу, как они едят. Итак, друзья, порассыпал я в кормушки. Вот такие у меня длинные кормушки. Эта кормушка одна на одну комнату, так сказать. Вот такие желобы. Смотрите, как курочки едят. Я уже заговорил и уже смотрят на меня. Это одно отделение. Вот туда дальше, видите, также кормушка стоит. Другое отделение. Ну и дальше там также. Что я вам показываю, как они любят этот корм. Они не бегут от чеснока. Вот, воюют Петьки с утра уже. Но они не воюют, они живут спокойно. У меня здесь, как видите, разная порода курочок. И они живут все вместе, весело и дружно. А сейчас они едят витамины, лук. И сейчас они поедят и побегут на огород. Травки, конечно, уже мало. Поэтому осенний, зимний период я даю разные продукты для профилактики. Не для лечения, а для профилактики. Так что, друзья, доходим на канал, подписываемся, пишем комментарии. Все, что будет, что знаю я буду все показывать вам. На этом заканчиваю я свой маленький видеоролик. Спасибо всем за просмотр и мирного неба над головой.